OK. OK, bonjour à tous. D'abord, je vérifie. Irina, est-ce que tu m'entends bien? Добрый день всем. Вначале я проверю. Ирина, переводчица моя, хорошо ли меня слышно? Ну, Да, слышно хорошо. я могу говорить тоже прямо. Здравствуйте все. Félicitations à chacun d'entre vous d'être là, de prendre du temps pour investir, comme tous les speakers l'ont dit, dans votre formation et dans votre développement. Я хочу поздравить всех с тем, что вы здесь, как говорил предыдущий спикер, с тем, что вы инвестируете в свою карьеру, в свое развитие, внутреннее развитие. Et je suis très heureux de participer, parce qu'en général, je participe qu'à des formations avec la compagnie avec laquelle je travaille. Je suis très heureux de pouvoir participer à la formation de tous les networkers et du marché SNG. Обычно я участвую в обучениях, которые проводятся только в лоне моей компании, в которой я работаю. Поэтому сегодня для меня это нечто необычное, очень вдохновляющее. Я действительно рад, я очень счастлив, что я участвую сегодня в такой ассамблее, которая открыта для всех сетевых предпринимателей СНГ. Alors oui, en effet, je m'appelle Serge Gilardi, je suis français et là actuellement, je suis à Vilnius, en Да, Lituanie. действительно, я француз, меня зовут Серж Ларди. В данный момент я нахожусь в Вильнюсе, в Литве. Et je suis dans l'industrie du network marketing depuis 27 ans, un petit peu plus de 27 ans. И я работаю в индустрии сетевого маркетинга уже 27 лет, чуть больше. Et les résultats qui ont été démontrés dans ma présentation sont des grands résultats. Ça fait partie de mon histoire, mais c'est l'histoire ancienne. C'est le présent et le futur qui comptent maintenant. И те результаты, которые показывали вам во время видеопрезентации до того, как я начал говорить, это результаты действительно были сделаны, но это результаты прошлого. Да, это результаты, которые остались в прошлом. Самое интересное, это впереди. Et donc, en 27 ans de carrière, il y a eu ces résultats-là sur les pays SNG. Puis ensuite, je suis devenu vice-président de compagnie de network marketing. Да, за 27 лет моей карьеры были такие результаты. У меня потом я стал вице-президентом одной сетевой компании. D'accord. Et puis ensuite, je suis devenu propriétaire, fondateur et propriétaire de ma propre compagnie avec mon ami, frère de network et frère de vie, Eric Claire. Потом я стал соучредителем и владельцем одной сетевой компании, которую мы открыли вместе с моим братом по жизни и по бизнесу, моим другом, партнером Эриком Клером. Qu'on a développé pendant 7 ans. Мы развивали свою компанию в течение 7 лет. Et 3 ans, un peu plus de 3 ans et demi en arrière, on a décidé de la fermer pour se joindre à un grand projet, c'est-à-dire la compagnie avec laquelle je travaille actuellement. И 3 года назад мы приняли с ним решение закрыть свою компанию для того, чтобы влиться и присоединиться в другой проект, крупный международный проект, в котором мы и работаем, в котором я работаю на данный момент. D'accord. Et actuellement, pour pas rester sur les résultats du passé, actuellement, j'ai une organisation dans plus de 60 pays sur 4 continents. D'accord. И чтобы подвести черту насчет сегодняшнего дня, я скажу, что на данный момент моя организация развивается более чем в 60 странах на территории 4 континентов. D'accord. Quand je vous parle de ça, c'est pas juste pour raconter mon histoire et dire waouh, fantastique. Когда я вам это рассказываю, это не просто потому, чтобы вам рассказать мою историю, сказать вау, как это все замечательно, фантастика. Ça va être lié avec le thème que je veux partager avec vous durant mon intervention. Все это будет связано с той темой, которую я и хотел бы затронуть в моем выступлении. Bien sûr, je suis passé par toutes les étapes comme tout le monde et peut-être les nouveaux qui sont là aujourd'hui ou ceux qui ont l'expérience ou les leaders ou les top leaders qui sont connectés aujourd'hui, on passe tous par les mêmes étapes. Конечно же, я проходил через определенные этапы, через те же самые этапы, через которые, я уверен, проходили те, кто слушает меня сейчас. Это дистрибьюторы, это новички, может быть, которые пришли только-только в сетевой маркетинг, это лидеры, это топ-лидеры сетевого маркетинга, потому что все мы здесь проходим через одинаковые этапы. L'important, c'est de continuer à avancer, de travailler sur soi et de passer ces étapes, parce qu'on passe tous les mêmes, d'accord? Главное – это продолжать двигаться вперед, работать над собой и двигаться вперед. Не отступать, идти вперед, потому что все мы проходим через те же самые этапы. Et moi aussi, j'ai été simple distributeur à part-time avec très peu de résultats.
Я тоже был простым обычным дистрибьютором, который был на частичной занятости, у которого не было или были очень маленькие результаты. Et puis, je suis devenu un petit leader qui est passé à 100%. А потом я стал маленьким лидером, который уже перешел в сеть на 100%. Et puis, je suis devenu un medium leader. А потом я стал среднего уровня лидером. Et puis, je suis devenu un top leader. А потом я стал топ-лидером. Et puis, numéro 1, numéro 2 de compagnie. А потом стал номер 1, номер 2 в компании. Et après, le reste, vous le savez, vice-président, propriétaire, et aujourd'hui, retour depuis 3 ans et demi sur le terrain comme top leader dans une grande compagnie. И дальше вы уже помните, вице-президент, потом владелец компании, и потом 3 года назад снова возвращение в полевые условия, в работу на земле, в настоящую сетевую работу лидерскую. Donc, on peut dire que ça fait 25 ou 26 ans que je suis à haut niveau dans cette industrie, mes amis. Так вот, можно было бы сказать, что уже 25-26 лет, как я стою на высокой ступени, на высоком уровне в этой профессии. Bien sûr, avec des challenges et des hauts et des bas, parce que vous pouvez prendre la personne la plus riche du monde, il passe toujours, c'est jamais constamment comme ça, c'est toujours avec des hauts et des bas et des challenges et on grandit. Конечно же, были разные этапы, были взлеты и падения, были спуски, подъемы, да. В любой карьере, успешной карьере любого предпринимателя это всегда так. Никогда не бывает гладкий путь, всегда есть взлеты и падения. Et alors, il y a quelque chose qui m'a aidé dans tous les projets dans lesquels j'ai travaillé, quelque chose qui m'a aidé à être à haut niveau, à être au top dans chaque projet depuis 25 ou 26 ans dans lequel je travaille, quelque chose d'essentiel dont tout le reste dépend. Et c'est ça que je vais partager avec vous. Есть нечто такое, что мне помогало каждый раз, на каждом этапе моей карьеры, в каждой компании, на каждом уровне, на котором я был. Мне это помогало на всех этапах оставаться на высоком уровне в том, что я делаю, поддерживать уровень и быть на высочайшем уровне на всех этапах моей карьеры. И это та вещь, та тема, которую сегодня я и хотел бы разобрать с вами. Une question, je viens de mettre mon slideshow en partage. Est-ce qu'on me voit toujours aussi, moi? Вопрос. Я сейчас поставил свой слайд-шоу, да, поделился слайдами. Вопрос такой, видно ли меня также одновременно? Oui. Oui? Oui, Okay. Je vous vois. Ok, super. Donc, les amis, ce que je vais partager avec vous, je vais l'amener. Alors oui, il y a quelque chose que je tiens à vous dire, les amis. Да, друзья, есть такая вещь, которую мне очень хотелось бы вам сказать. Le network marketing, tout comme le monde, a évolué en 27 ans, d'accord? Сетевой маркетинг, так же, как и наш мир в целом, за 27 лет прошел путь эволюции. Et aujourd'hui, il y a tous les réseaux sociaux, il y a la technologie, il y a Internet, il y a toutes ces plateformes qui sont nos outils aussi en tant que networker. Сегодня есть различные социальные сети, интернет, есть различные платформы для работы в интернете, множество инструментов, которые нам помогают в нашей работе. D'accord? Et une erreur que je vois qui souvent arrive, c'est que les gens, plutôt que de chercher à développer les compétences, ils se cachent derrière la technologie pour pas affronter la peur de communiquer avec les autres. И та ошибка, которую я очень часто вижу, это то, что некоторые люди любят прятаться за технологиями. Они предпочитают лучше спрятаться за технологиями вместо того, чтобы выходить на первый план и идти на прямой контакт с человеком, что их пугает. Et aujourd'hui, Sergey, un des speakers, en a parlé. J'ai bien aimé ce qu'il a dit. 80%, ça doit être des choses que tu peux contrôler, sur lesquelles tu as une action, et 20%, c'est avec les réseaux sociaux, etc. И сегодня один выступающий, Сергей, сказал очень умную, очень хорошую вещь, которая мне понравилась. Он сказал, 80% это должно быть то, что ты контролируешь сам, что ты можешь сам контролировать. И 20% это социальные сети, интернет и тому подобное. Moi, ce que je veux vous dire, parce que c'est pas ça que je veux développer maintenant, mais ce que je veux vous dire. Это не эту тему я сейчас буду развивать, да, но то, что я хочу вам сказать в этом плане. N'oubliez pas cette chose-là. Il y a des compétences de base de networker à apprendre qui seront toujours au centre du business, peu importe la technologie. Et la technologie doit être au service de ces compétences, mes amis. Не забывайте такую вещь. Есть определенные навыки, конкретные навыки, несколько навыков профессионального сетевика, которые мы должны и обязаны развивать в любом случае в себе. И
Только потом к этому присоединяются все новейшие технологии и инструменты. Они на службе у нашей компетентности, у тех навыков, которые мы развиваем в себе. Это именно в Ouais. этом порядке, никак Donc, иначе. maintenant, j'avance. Je vais vous amener avec un petit entonnoir, je vais vous amener ce mot qui, pour moi, est le mot le plus important pour quelqu'un qui va avoir du succès. Итак, я сейчас начну свою речь, и пройдя через несколько ступеней, своего рода воронка, я подведу вас к тому термину, к тому понятию, которое для меня является главным в нашей профессии. Ce qui est le plus important pour quelqu'un d'avoir du succès, parce que quand il y a ça, tout le reste devient possible. Это нечто такое, что очень важно имеет для любого человека, который хочет добить успеха в нашей индустрии, в нашей профессии, потому что когда это есть в тебе, то все остальное становится возможным. Alors, sur mon slide, vous voyez apparaître et vous allez voir la suite. Il est écrit, le marché du travail et de l'entrepreneuriat ne sont jamais saturés par la grandeur et par l'excellence. Вы можете прочесть на моем слайде следующее. На рынке труда и в предпринимательстве никогда не бывает переизбытка масштабности и мастерства. Le marché, il est saturé seulement par la moyenne et le manque d'ambition. На рынке существует всего лишь переизбыток средняка и нехватки амбиций. D'accord, les amis, on peut prendre n'importe quelle profession, n'importe quel secteur. Les bouchons, là où ça bouchonne, là où il y a plein de monde, c'est là où c'est moyen ou en dessous la moyenne, les amis. Ce qui est au-dessus, les salaires les plus élevés, les gens qui sont à un autre niveau, il n'y a pas de bouchons là. Друзья, мы можем взять абсолютно любую область, абсолютно любую профессию, там будет наблюдаться одно и то же. Там, где скопление массы работников, там, где образуется пробка, там, где нет прохода, это все среднячок, это все средний уровень. И там, где высокий уровень, там, где высокий уровень мастерства, там, где высокие навыки, профессионализм, там нет пробки, в кавычках, там открытое пространство, там свободное место. C'est la même chose dans notre business, les amis. Il y a des millions et des millions de distributeurs. Et si tu veux devenir comme les leaders de ta compagnie ou de cette industrie qui t'inspire et à qui tu as envie d'avoir le même succès, le même style de vie. То же самое в нашей профессии. Есть миллионы и миллионы дистрибьюторов. Если ты хочешь выбиться из толпы, если ты хочешь быть как они, подняться и стать такими, как те топ-лидеры, на которых ты смотришь, которыми ты восхищаешься, получать те же самые заработки, что получают они, быть на том же уровне. D'accord? Tu dois sortir du lot. Tu peux pas te contenter de rester dans la moyenne ou avec des ambitions petites ou moyennes. Ты должен выйти из толпы. Ты должен отделиться от серой массы и не быть похожим на средний уровень, на среднячок, на посредственность. Un des mots les plus graves, je trouve, de notre époque, c'est de dire « Ouais, mais je suis dans la moyenne, c'est la moyenne, j'ai la moyenne, je suis dans la moyenne. » Pour moi, il n'y a rien de pire que de se contenter de ça. Вот что я слышу частенько и что меня выводит из себя больше всего и в нашей профессии, вообще в целом по жизни, это когда человек говорит себе, ну, я такой средний, ну, я где-то в среднячке, ну, у меня так, средняя, как у всех, ну, средний я. Это вообще нет ничего хуже для человека. Tous les top leaders de votre compagnie ou de l'industrie, все топ-лидеры вашей компании или индустрии, ce sont des personnes qui sont sorties du lot, qui sont sorties de la moyenne. Это люди, которые вышли из серой массы, это люди, которые вышли из средняка, они выше толпы. Comment ils ont fait ça? C'est la chose que je veux partager avec vous. И как они это сделали? Это то самое, чем я сейчас поделюсь с вами. Et là, ok, je vous pique un peu, d'accord? C'est qui vont être dans vos compagnies, dans votre compagnie, sur le marché Essenguet, entre autres, qui vont être les nouvelles stars du network marketing dans votre compagnie ou en général dans le network de 2020-2021? Qui vont être les nouvelles stars parmi vous, parmi vos équipes? Сейчас я хочу немножко вас уколоть, задав вам вопрос. Кто будут те люди, которые станут новыми звездами в 2020-2021 году в вашей индустрии, в вашей компании? Кто будут эти самые звезды, которые поднимутся на вершину в 2020-2021 году? Кто они? Qui parmi vous, parmi vos équipes, vos futures équipes, vont devenir les nouvelles stars pour les 2 à 5 prochaines années?
Кто из вас, из ваших команд или ваших будущих команд станут новыми звездами в ближайшие 2 года, в ближайшие 5 лет? Qu'est-ce que ça veut dire une star? Une star, c'est tout simplement, c'est les locomotives qui font avancer le business et qui sont des repères pour aider les autres à grandir et à grimper aussi. Кто такие эти звезды? Что я называю звездами? Это люди-локомотивы, это люди-двигатели, которые влекут за собой, которые тянут за собой вверх всех других. Parce que quand tu deviens une star et puis ensuite tu crées des stars autour de toi, Потому что когда ты сам становишься звездой, и затем ты создаешь, зажигаешь звезды вокруг себя, l'impact de tout ça, c'est quoi? C'est que si tu es une star dans le network marketing dans ta compagnie, ça veut dire que tu impactes la vie de milliers et de milliers de gens. какое следствие этого всего? Если ты являешься звездой в своей компании, в индустрии сетевого маркетинга, это означает, что ты меняешь жизнь сотнями, тысячам людей. D'accord? Ça veut dire qu'il y a de tels résultats, un tel chiffre d'affaires, qu'il y a des tas de vies qui sont améliorées en mieux. Avec les produits, c'est une chose, mais financièrement et un futur meilleur pour eux. С таким-то результатом конкретным, с такими-то товарооборотами, это на самом деле означает что? Что из тысячи людей, которых это затронуло, и для которых это улучшило их финансовое положение и в целом положение в жизни, это изменило им их будущее, изменило к лучшему. Et regardez les amis, la période de temps dans laquelle on est avec la quarantaine du coronavirus et puis la période dans laquelle on va retourner, c'est-à-dire le retour petit à petit à la norme. И посмотрите, тот период, в котором мы сейчас с вами живем, это период всеобщего карантина, эпидемии коронавируса и также выход из карантина, возвращение к нормальной жизни. Normal, ça sera peut-être des nouvelles normes parce qu'il y a un avant et un après coronavirus. Ну, нормальной, это как сказать, потому что, может быть, будет новые понятия, нормы. Будет до коронавируса и после коронавируса. Разные нормы. Et la période de quarantaine et la période de retour à la normale, c'est une opportunité, une période opportunité pour chacun de vous, pour chacun de nous, de changer son image, sa réputation, sa crédibilité sur le marché. И этот самый период, период карантина, всеобщего и выхода из карантина, возвращения к нормальной жизни, к норме, это шанс, большой шанс для каждого из нас, работая в нашей индустрии, изменить к лучшему, улучшить свой авторитет, улучшить свою репутацию, улучшить свой имидж как лидера в сетевом маркетинге. Chacun de nous et chacun de vous, vous avez une image, une réputation auprès de votre famille, de vos amis, de votre équipe, de votre compagnie, de votre business. У каждого из вас есть свой определенный авторитет, свое лицо, своя репутация, которая существует в глазах ваших родственников, в глазах ваших друзей, а также на работе, в вашем бизнесе, в вашей компании, Votre équipe, в вашей команде, votre upline. в лице вашего аплайна. Et ça, c'est très important parce que ça a une action directe sur les résultats et sur ta vie parce que ça conditionne ta crédibilité, ton leadership. Les gens t'écoutent pas, les gens ont envie de démarrer avec toi ou n'ont pas envie de démarrer avec toi, etc., etc. И это чрезвычайно важно, потому что это напрямую влияет на развитие твоей карьеры, на скорость, с которой ты будешь получать результаты. И какие результаты? Твой авторитет в глазах людей, есть он или его нету, именно это будет влиять на скорость принятия решения, на то, будут ли люди слушать тебя или не будут. Будут ли новые люди, которые услышали, идти за тобой, захотят ли они пойти за тобой в этот бизнес или не захотят, будут ли они тебе доверять или нет. Et aujourd'hui, les amis, il y a des millions et des millions de gens sur toute la planète qui recherchent le plan B que vous avez, que l'on a. Ils en ont besoin aujourd'hui et pour le retour à la norme. И сегодня миллионы и миллионы людей на планете, они ищут для себя план Б. Они ищут таких, как вы. Они ищут выхода из данной ситуации на этот период карантина и на период выхода из него. Et qu'est-ce qu'ils regardent? Ils regardent quels sont les gens qui ont des ambitions, qui sont en train de créer des choses, peu importe la crise qu'il y a, qui utilisent la crise comme une opportunité et qui ont des objectifs, qui savent où aller et comment y aller. Ils recherchent des repères comme ça pour s'identifier et rejoindre ces personnes-là.
И чего ищут эти люди? Куда они смотрят? Они смотрят на людей, которые знают свой путь. Они смотрят и видят, ищут людей, да, которые, несмотря ни на какие обстоятельства, есть карантин, нету карантина, они знают выход, они хватаются за те шансы, которые им дает жизнь, они знают, куда идти, они знают, какие они принимают решения. Это стабильность в их глазах. Поэтому они тянутся к таким людям, они ищут таких людей. Je disais encore ça hier à une de mes équipes, mes amis. Soyez actuellement, devenez des chiens de tête. И я совсем недавно, как раз на днях, разговаривал со своей командой и затрагивал также эту тему. И я сказал им, будьте вожаками, будьте как вожаки стаи. Devenez des chiens de tête de votre famille, de votre business, de votre équipe, de votre marché. Станьте вожаками стаи, станьте вожаками в вашей семье, в вашем бизнесе, в вашей команде. Parce que les gens répondent à ça. Ils ont besoin de ça pour ensuite devenir eux-mêmes des vajaks. Потому что люди реагируют на это, люди ищут это, они тянутся к этому. Они хотят быть рядом с такими людьми, чтобы потом они сами могли стать вожаками. Alors j'enchaîne et vous allez voir, on va arriver à ce fameux mot que je n'ai pas encore prononcé. Я пойду дальше, и вы увидите, мы подойдем к тому самому слову, термину, который я до сих пор не произнес. Donc ça, c'est une image, c'est une métaphore, même si c'est quelque chose de réel et de concret. Это всего лишь картинка, это метафора, даже если вот то, что вы видите сейчас на экране, это все реальная вещь. Ok, on voit ce gland, et de ce petit gland, мы видим этот желудь, и вот из этого маленького желудя va naître dans X années un chêne gigantesque. Через энное количество лет вырастет гигантский дуб. Comment c'est possible? Как это возможно? Ok, on prend ce gland, ok, on regarde, il est où le chêne? Il est dedans? Il y a un petit chêne dedans? Il est où? Si on l'ouvre, il est où le chêne? Мы можем взять желудь, расколоть его и посмотреть, да где же там дуб, где он? Присмотреться, порыться внутри, есть ли там маленький дуб, есть ли хоть что-то, что намекает на будущее. Ce qu'il y a à l'intérieur de ce gland, il y a un programme, on peut dire. То, что есть внутри этого желудя, я вам скажу, там есть программа, если можно так это назвать. Il y a un seul programme. Есть одна единственная программа. D'accord? Créer un chêne et faire grandir un chêne. Вырасти в дуб, стать дубом. Et moi, ce que j'appelle ça à l'intérieur de ce gland, mes amis, il y a ce que j'appelle une obsession. И внутри этого желудя есть то, друзья мои, что я называю словом одержимость. Une obsession. Il n'y en a pas deux, il n'y en a pas trois. Il y a une obsession, un programme dominant, un seul programme, une obsession. Créer un chêne. Это как навязчивая идея, это одержимость. Нет других мыслей, нет других программ. Есть только одно, нацеленность твердая на одно. Одержимость, стать дубом. Très souvent, ça arrive que le mot obsession, pour certaines personnes, c'est un mot, je sais pas, maladif. Mais c'est pas maladif, les amis. L'obsession, c'est une force. C'est quelque chose qu'ont tous en commun les gens qui ont réalisé des grandes choses. И знаете, бывает так, что у некоторых людей слово «одержимость» вызывает только какие-то негативные медицинские ассоциации, да, что это что-то плохое. Нет, на самом деле это не плохое. На самом деле это та черта, одержимость, это то, что есть у каждого человека, должно быть у каждого, кто достигает успеха. Regardez, les amis, il n'y a personne qui se pose la question si de ce gland, il va sortir, je sais pas, un poisson, une rose, un palmier. Non, personne doute. Tout le monde sait sans aucun doute que de ce gland, il va sortir un chêne. Посмотрите, друзья, вот желудь. И люди, которые смотрят на него, они не задаются вопросом, да что же вырастет из этого желудя? Может быть, появится рыбка? Может быть, вырастет роза? А может быть, vырастет пальма? Да что же вырастет из него? Ни у кого нет никаких сомнений. Из него вырастет дуб. Et pourquoi, quand il s'agit de nous, des êtres humains, des personnes, on doute de ce qui peut être créé si on a une saine obsession de quelque chose que l'on veut atteindre, créer, devenir. Так почему же, когда мы смотрим на человека, в котором есть здоровая одержимость, идея, единственная цель, чем он хочет стать,
что он хочет создать, к чему он стремится. Когда мы видим этого человека, почему же у нас возникает какое-то сомнение? Сомнение относительно того, что получится из этого. La seule différence, c'est que l'être humain, on peut choisir le programme principal, la saine obsession sur laquelle on va aligner notre vie. Единственная разница между нами и желудем, к примеру, это то, что человек, он способен и может выбирать сам свою одержимость. Он делает выбор, да, к чему он будет направлять и относительно чего он будет, на что в своей жизни он будет равняться. Ce que je vais vous dire, mes amis, c'est que si vous créez votre obsession saine de devenir diamant ou je ne sais pas c'est quoi les plus grands ranks qu'il y a dans votre compagnie, avec tel résultat, avec telle commission, avec telle organisation, avec telle vie, si vous en faites votre obsession, de la même manière que c'est vrai pour un gland qui devient un chêne, ça sera vrai pour vous. Pourquoi en douter? C'est un principe de l'univers. То, что я хочу вам сказать, я не знаю в вашей компании, какая квалификация, какой ранг является самым-самым классным, высочайшего уровня. Обычно это даймонд, давайте скажем, там, бриллиант, какой-то такой уровень. Если у вас это становится одержимостью, это становится главной, навязчивой идеей для вас, если вы стремитесь к этому, только к этому, то почему могут возникать какие-то сомнения относительно того, что человек этого не достигнет, что у него не получится? Si vous alignez votre vie sur cette saine obsession, c'est le même principe de la nature avec ce gland. C'est un principe de l'univers. Il n'y a pas à en douter. Если вы выстраиваете всю свою жизнь нацеленно, направленно, целенаправленно только на это, да, вы равняетесь в своей жизни только на эту цель, это становится законом природы. Точно так же, как с этим желудем, нет сомнений, что из него вырастет дуб. Точно так же в вашем отношении, в отношении вас, этот закон срабатывает. Regardez, exemple, Steve Jobs. Посмотрите, вот вам пример Стив Джобс. OK. Obsession. Donc, et ce qui lui a permis d'un garage ou d'une cuisine de créer la compagnie la plus grande valeur aujourd'hui sur le marché, Apple. Это одержимость, которая позволила этому человеку, начиная где-то в гараже, да, подняться и создать компанию высочайшего уровня, которая выше всего ценится на рынке в наши дни. Apple. Okay. Conor McGregor, peut-être certains connaissent, peut-être certains connaissent pas. Moi, je suis un grand fan, il m'inspire. Конор Макгрегор, может быть, некоторые знают из вас, некоторые нет, но лично я являюсь поклонником этого спортсмена. Я равняюсь на него, он меня вдохновляет. Peut-être certains préfèrent Khabib, ceux qui connaissent l'UFC. Khabib, je respecte énormément, mais c'est celui qui m'inspire, c'est Conor, c'est pas Khabib. Те, которые разбираются в UFC, может быть, они поклонники Кhabиба, да, я его уважаю, да, он тоже классный. Но тот, кто меня вдохновляет, тот, кто для меня ориентир, это Макгрегор, не Khabib. OK, c'était un plombier au chômage qui touchait le chômage, c'est-à-dire l'équivalent de $250 par mois. Когда-то он был сантехником, и причем безработным сантехником, который жил на пособие по безработице, которое в то время было каких $250 в месяц. Et il y a une vidéo de cette époque où il était tout jeune, il n'était pas encore un champion. Il dit, moi, je vais rentrer à l'UFC et je vais devenir champion du monde pour changer ma vie et celle de toutes les générations qu'il y a derrière moi. Il n'était même pas connu encore. Есть видео сохранилось, да, когда он еще совсем-совсем молодой, и он говорит, я стану чемпионом, я попаду в UFC, я стану чемпионом, и я изменю... чемпионом мира, и я изменю свою жизнь, и я изменю будущее для этого спорта и для тысяч людей, которые придут после меня. Et des générations de sa famille. И я изменю жизнь многим поколениям моей семьи. OK, il est devenu multimillionnaire, les amis. Il a fait un combat avec un champion de boxe, entre autres, et il a gagné rien que pour un combat $100 millions. Он стал мультимиллионером, друзья. Он провел один из боев не так давно. И за один только бой с одним боксером он получил $100 миллионов сразу. D'accord, complètement changé sa vie. Obsession он полностью изменил себе жизнь. Это здоровая одержимость. OK, on essaie d'accélérer, Rina. Nelson Mandela, tout le monde connaît, 27 ans en prison. Нельсон Мандела, все знают о нем. 27 лет провел в тюрьме. OK,
Il est sorti de prison, il est devenu président de l'Afrique du Sud de son pays. Il a fait changer le cours de l'histoire de son pays après 27 ans de prison. Он вышел из тюрьмы, и он стал президентом Южной Африки. Он стал президентом своей страны, изменил будущее своей страны. И это отсидев 27 лет в тюрьме. Comment tu peux ne pas être cassé, ne pas craquer quand tu es 27 ans en prison? Comment? Как может быть так, что ты не сломлен, что тебя не сломали 27 лет тюрьмы, что ты выдержал это? Ok, obsession. Одержимость. Ok, enlever l'apartheid, faire qu'il n'y a pas de différence entre les noirs et les blancs, et il y a encore du travail. Hein. Убрать апартеид, сделать так, чтобы не было больше различий между правами белых и черных. Сделать это. И даже в наше время еще есть над чем работать. Michael Jordan. Майкл Джордан. Michael Jordan, quand il est venu chez les Chicago Bulls, c'était un jeune joueur prometteur, mais c'était un jeune joueur. Когда Майкл Джордан пришел в команду Chicago Bulls, он был хорошим игроком, молодым, перспективным игроком. D'accord. Et les Chicago Bulls, cette franchise, à l'époque, la valeur avant qu'arrive Michael Jordan, c'était 18 millions de dollars sur le marché. И клуб этот, команда Chicago Bulls, франшиза Chicago Bulls, в то время, когда Майкл Джордан пришел в нее, цена ее на рынке была 18 миллионов долларов. D'accord. Quelques années après l'arrivée de Michael Jordan, через несколько лет после того, как Майкл Джордан пришел туда, ils sont montés à 180 millions de dollars de valeur. Их стоимость, цена поднялась до 180 миллионов долларов на рынке. Aujourd'hui, cette franchise de Chicago Bulls, elle a une valeur de 3 milliards de dollars. И сегодня франшиза Chicago Bulls стоит 3 миллиарда долларов. Ok, regardez les documentaires sur Michael Jordan. Obsession de devenir le meilleur joueur dans la meilleure équipe et dans le plus grand championnat du monde de basketball. Посмотрите когда-нибудь документальные фильмы о Майкле Джордане. Вы увидите, это одержимость. Одержимость стать лучшим игроком в лучшей команде и стать победителем на самом большом мировом чемпионате баскетбола. Одержимость. Ça, c'est actuel. Elon Musk, c'est pareil, obsession. Il a créé PayPal, il a créé Tesla et il a envoyé une fusée avec des gens dedans, des astronautes dedans. C'était il y a encore quelques jours en arrière. Смотрите, это тоже одержимость, это актуалии наших дней. Илон Маск, он одержимый человек, он создал PayPal, он создал Теслу, и сейчас его была одержимость, мечта запустить ракету в космос, и буквально несколько дней назад это было сделано с людьми на борту. Он запустил ракету. À vous. А вы? C'est quoi, les amis? Votre obsession actuelle pour 2020, 2021 et pour les années qui viennent? Какова ваша одержимость на 2020-2021 год и на ближайшие годы? В чем она? Parce que votre vie, tout comme ma vie, okay, va s'orienter, va se développer en fonction de cette obsession saine et constructive que l'on met en nous. Потому что ваша жизнь, моя жизнь, она будет развиваться именно в том направлении, в котором направлена ваша здоровая одержимость, та одержимость, которую мы сами развиваем в себе. Alors, j'ai pas le temps de développer ça parce que bientôt je vais arriver à la fin de mon temps, les amis, mais vous pouvez faire un screenshot. У меня нет времени подробно разбирать все эти пункты, потому что скоро мое время подойдет к концу. Но вы можете сфотографировать экран или сделать скриншот. D'accord? Mais rappelez-vous de ça, mes amis. Но запомните вот что. Ou tu es obsédé par ce que tu veux atteindre, одержим тем, что ты хочешь достичь. Ou tu resteras moyen. Или ты останешься в среднячке. Tous les tops de votre compagnie, tous les tops de notre industrie, ils sont obsédés par le plus, par le résultat, par leur style de vie, par faire la meilleure équipe du monde. L'obsession saine qui leur permet de créer ça. Все те, кто стоят на вершине ваших компаний, все те, кто стоят на вершине в нашей индустрии, в мире в целом, все эти люди одержимые люди. У них есть цель, и они идут только к ней, одна. D'accord? Les amis, c'est ce qui vous permet d'être ou de rester ou de devenir dangereux. Друзья, это то, что позволяет вам стать и продолжать оставаться опасным. Dangereux dans quel sens? Опасным. В каком смысле? Tu es discipliné,
tu travailles plus que les autres, tu as des ambitions plus que les autres, ok, tu crois plus que les autres. Ты дисциплинирован, ты работаешь больше, чем другие, ты веришь больше, чем другие, ты сконцентрирован больше, чем другие. Tu es obsédé sur améliorer tes compétences, ton état d'esprit, tes objectifs, tes croyances, tes Ты, standards. ты одержим тем, чтобы развиваться внутренне, развивать свои цели, развивать свои стандарты, развивать свою croyances. компетентность, развивать свою веру. Ah, et tout le monde sait, waouh, tu sais quoi, ça c'est le futur champion, entre guillemets, il est là, il est dangereux, waouh. Et И tu sais quoi, все les gens, ils ont envie знают, d'être avec toi. и все знают, глядя со стороны, они знают, они говорят, вау, этот человек – это будущий чемпион, этот человек, он опасен, в кавычках. Они Et les gens, смотрят с восхищением, и люди хотят быть рядом, они хотят идти за тобой. quand il y a ça, les amis, toutes les compétences, tous les plans, toutes les stratégies, tout, tu peux tout acquérir et tout développer. Друзья, когда это есть в тебе, внутри тебя, то тогда все планы, все стратегии, Toutes les все ты compétences, можешь, все виды навыков ты можешь создать, ты можешь развить в себе, приобрести. toi, tu es le futur diamant au rang élevé de ta compagnie si tu en fais une obsession saine. Ты будущий бриллиант или самый высочайший ранг в твоей компании, если ты развил в себе эту здоровую одержимость. Je ne crois pas dans le talent, les amis. Я не верю в талант, Oui, il y a друзья. du talent, mais le talent sans obsession, ça va pas très loin. Да, бывают талантливые люди, но талант без одержимости далеко не пойдет. Mais je ne crois pas dans le talent, je crois dans le travail et dans l'obsession de créer, de devenir quelque chose. Но я не верю в талант. Я верю в труд. И я верю в одержимость создать что-то, добиться чего-то высокого. Personnellement, je n'ai pas de talent, mais je suis obsédé, mes amis. Лично я не имею никаких талантов. Но я, друзья, одержимый. Alors, je vous souhaite une obsession puissante, saine et constante. Так вот, друзья, я желаю вам мощной, здоровой и постоянной одержимости. Formez-vous dans votre compagnie et formez-vous avec ce genre d'événements comme l'Assemblée, comme ce qu'il y aura en septembre, parce que c'est vraiment très utile pour votre obsession. Обучайтесь в вашей компании, обучайтесь на этой ассамблее, которая сейчас идет, и на ассамблее, которая будет в сентябре. Обучайтесь, потому что это очень полезно для вас, для вашего развития и для развития вашей одержимости. Спасибо большое. Спасибо, Ирина. Спасибо. Успех, друзья.